Гуляем с колясочкой, с малышкой, под дождиком. Спит малышка моя. Вот у нас дождь идет. Такая вот погода. Голуби купаются. Плохо видно. Их было больше, но они улетели вон туда. И так тихо-тихо сидят спокойненько под дождиком, купаются. Но если сидят так спокойно, просто вот на проводах, значит холодно еще не будет. Красивое дерево. Такая вот у нас погодка. Малышка спит.